Добрый день, сегодня у нас на ремонте вариатор GF015 Nissan Juke. Владелец автомобиля жаловался на подергивание при езде. Автомобиль проехал 120 тысяч километров. После вскрытия трансмиссии мы обнаружили изношенные фрикционные диски. Также мы обнаружили разрушенный первичный вал. А соленоиды гидроблока не прошли тест на гидростенде. Комплект также под замену. А также мы обнаружили задранные конуса с ремнем. При разрезе гидротрансформатора мы обнаружили изношенную фрикционную накладку. Цена ремонта составила 243 тысячи рублей.